Приветствую всех, с вами Империал Гуардер. И нужно сказать, что части этого видео записывались в разное время, поэтому на видео могла не попасть часть процесса моего редактирования модели или текстур. А сейчас я пробую еще раз заново создать фасады для колонн. Как и раньше, воспользуемся сначала выдавливанием граней вовнутрь себя, а потом экструдируем вовне то, что получилось. И теперь зададим текстуру для нашего нового объекта. Теперь у объекта выделим все, что можем, и грани, и вершины, и редактируем UV развертку. Сделаем так, чтобы вся наша развертка помещалась на текстуру металла. А для придания нужной формы используем модификатор сглаживания. И чтобы фасад и колонна плавнее переходили друг в друга, уменьшим верхнюю сторону. Перемещаем наш новый фасад.
И как раньше делаем копирование со связями. А теперь мы приступаем к оптимизации геометрии. По-хорошему это надо было сделать и раньше, но и сейчас еще не поздно. Выделяем все три полигона для одной стороны и нажимаем правую кнопку мыши и выбираем «Растворить грани». Теперь у нас одна сторона стала цельной. Теперь проделаем то же самое для другой стороны крыши. И с другими объектами мы сделаем примерно то же самое. А теперь посмотрим, что у нас получилось в NeoAxis.
И на видео я это не записывал, но сделал 3 копии одной модели и каждым немного поменял текстуру пола. Так, для интереса посмотреть, что получится. И на этой сцене видео заканчивается.